поздравляю дедушку с праздником Победы. Это даже хорошо, что на ней он не был. Был тогда, как я сейчас, маленького роста. Хоть не видел он врага, ненавидел просто. Он работал, как большой, за горбушку хлеба. Приближал Победы день, хоть бойцом и не был. Столько все лишений снес, расплатившись с детством, чтобы в мире жил и рос внук его чудесно, чтоб в достатке и любви наслаждался жизнью, чтоб не видел я войны, дед мой спас отчизну.